Жили-были в одном лесу деревья, сильные да красивые. Каждый, кто в лес приходил, смотрел на них да радовался. Да чего же красиво в нашем лесу, а вы, лесные красавицы, сестрички мои младшенькие, просто заблудные. Круглый год среди в лесу зеленый лес украшаете. Младшенькая лиственница, только иголочку свою на землю сбрасывает, зато и имя свое получила. Сосна, сосеночка, нарядная, как девчоночка, нарядилась, как невеста на выдумку. Пишточка, самая нежная наша скромница. Елочка, недотрога, не так-то просто в руки даются. Так она и вид уколоть, если не так с ней обращаться. Понадобилось тут одному мужику в лес идти, дрова дома закончили. Взял он топор, да в лес отправился. Эх, какие деревья в нашем лесу, высокие, крепкие. Не так-то просто срубить будут. Но уж если срублю, надолго семью дровами обеспечу. То-то в доме тепло будет. Идет мужик, посматривает, нужное дерево убирает. Приглянулась тут ему елочка красавица. Эх, срублю эту, недалеко от дороги стоит. Только замахнулся мужик топором, а елочка и говорит ему: Да ты что, мужик, умом что ли тронулся? Скоро праздник Новый год, что детки твои наряжать будут? Без праздника их хочешь оставить? Ой, какой я непутевый. Совсем про детей забыл с этими дровами. Пойду дальше, другое дерево поищу. Вот и сосна стоит, ветки раскинула. Срублю ее, пожалуй. только взмахнул мужик топором, а сосна на него своими ветками замахала. Да ты что, Тимофей, разве ты про соседа забыл? Он ведь тебе про беду свою говорил. Дом-то у него прохудился, надо угол менять. Вот ведь непутевый я. Про свои беды помню, а про соседские забыл. А ведь соседями в ладу жить, полдела справить. Поговорка есть такая: худое дело обидеть соседа. Спасибо тебе, сосна, котеночка, что напомнила. Дальше пойду. Не успел мужик далеко отойти, а на его пути лиственница стоит. Пусть и не в своей красе, да все ж вот она. Взмахнул мужик топором, а лиственница прямо отшатнулась в страхе. Грустно мне, что не так же красиво, как мои сестры. Но ведь от меня польза великая. Станешь новый дом ставить, как нижний уйти, для меня хватит. Век сносу не будет дома. Моя древесина самая плотная, воду не воды, не с нее делать. Да и то верно. Лучше лиственницы в основе дома и нет ничего. И для бани годится, и для другой какой постройки. Да, лиственницу срубить — грех просто. Не такая уж частая гостья она в нашем лесу. Пойду, пожалуй, дальше. Идет Тимофеич, на пихту прямиком его ноги выбили. Вот, пихточку возьму. Самое место ей в доме. Может, нужна я в доме? Ты только не трогай. Ты не запомни, как у твоих родителей ноги приваливать стали. А я тут и пригожусь. Веником пихтаем не подпишет вами, ноги побавят, казу получат, полобаться будет. Верно говорят. Живы родители, почитай, умерли, поминай. И в том и в другом пихточка нужна будет. Молодец, что послушался.
И с Богом, здоровья и долгих лет вам родителям. Совсем было мужик духом упал, а тут на пути кедр-великан стоит. Приосанился мужик, повеселел, за топор взялся, даже замахнуться не успел, как его что-то прямо в лоб сверху упало. Глядь, а это шишка кедровая. Да неужто ты по батях наших меньших забыл, позыюшек да птичек, чем они зимой кому собой? А кедровое масло-то какое пользу несет, а и ребятишки, как любят орешками полакомиться. А ты, дрова, да чтобы мне этим угощением поделиться, лет 100 я еще съедобным. Бери шишку, детишкам отнеси, а подавай уж не обессудь, с нами кашу не сваришь. Подобрал мужик шишку, почесал голову, сказал: Да, сколько же пользы от наших деревьев. Чуть было не только эту красоту не погубил, но и дорогим мне людям и самому себе вред не нанес. Я когда в лес заходил, увидел дерево поваленное, от старости повалилось или в непогоду от ветра упало. Пусть не такое большое, только вреда не будет, если я его на дрова возьму. Хорошо, что вовремя мне подсказку дали. А вот интересно, другие про это знают? Пойду соседям да знакомым мужикам расскажу, пока ничего плохого не случилось. С тех пор у того села лес стоит высокий, красивый, здоровый. А вокруг вашего села тоже такая красота? Приглядитесь.